клиент идет вокруг. Опускай нос, перекидывай лепет лица. Понял, да? Вопрос, Вася, вопрос шел через пол. Сейчас ты сюда потерял вытаскивай, еще сантиметров 50.
Смотрите, как вам удобно. И сейчас... Нет, цепляется за ангела и за другого. Да. Давайте ангела в ворота туда, а этого сюда. А ангела туда. Стой. Виктор, вот так как и есть. Ангел туда, телец сюда. Вот литье мешает, если мы ставим неправильно, литье помешает. А тогда как получается? Тогда какие варианты к вам? Виктор, какие на голову, какие головы сорвать с этого? И давайте орла сюда, ангела в лицо сорвать. Орел будет ко мне. Вот так, орел ко мне будет, цепляется. Тоже нормально. Тогда будет он сюда, и потом. Там в том месте упор, литье мешает. Я не вижу это место. Все, правильно. Так. Зацепи. Опускай. Ангел в окно, а сюда телец. Покажешь, что обратно сюда. Разворачиваем в нужное положение. Ангел в центр находится. Не все туда. Туда. Не разбирать вот так. Еще поднимаем. Еще поднимаем. Вася. Будьте с собой стрелкой выбросить. Ко мне сюда телец. Ко мне телец. Вот это ко мне. Тельца ко мне. Орла туда на... Что принимай дальше?
Витя, примайнай чуть. И чуть примайнайте, все повернется. Хорош! Поворачивай вас. Еще градусов 10. Он от головы ангела уперлась. Давай чуть, что-то не поворачивай, смелее. Я веревка держит. О, а теперь моя рука. Сейчас стоп! Заводим винты, одеваем все гайки и опускаем. Все, шайбы. А вообще стоять, господа гусары. А вы помните технологический процесс? Поднимаем сейчас максимально выше, снимаем, нет, цепляем, потом опускаем, поднимаем нижнюю телегу, убираем ее, разбираем полностью, чтобы мы же ее не выведем сейчас из-за языка. Да. Сейчас она не уйдет. Ты сейчас поднимешь, у тебя есть хода 50 сантиметров. Хватит? Нет, там сантиметров 40. А ну давай, два вира. Два вира до упора.